И надо, чтобы эти, нормально тоже оставались, потому что из них мы еще будем делать, типа, подставку, чтобы не просто я его вырезала, а чтобы он еще стоял. Я вообще как-то никогда не режу и не люблю это делать. Вот нашла самую такую, типа, можно сказать, ненужную. Сейчас вырезаю. Это еще, кстати, тутахва. Вот. Эх, бедный Феликс Лимдхоус, Ночин, Ойхан, Аин, еще кто там был. Парисан. Я вырезала 2 такие полосочки. Типа там как нам нужно было их скреплять. И как-то я сейчас скреплю каким-то образом.